Однажды жил-да-был бедный поселянин, у которого своей земли не было, а были только маленькая избушка и единственная дочка. Вот и сказала как-то дочка: «Батюшка, надо бы нам попросить короля, чтобы он дал нам участочек пахотной земли». Король, прослышав об их бедности, подарил им сверх этого участка еще кусочек луга, который дочка с отцом перепахали и хотели на нем посеять рожь или другой подобный хлеб. Когда они уж почти весь луг скопали, попалась им в земле ступа из чистого золота. «Слушай», — сказал старик дочери, — «так как король к нам был так милостив, что даже подарил нам это поле, то мы ему за это должны отдать ступу». Дочка же не хотела на это согласиться и говорила: «Батюшка, коли ступа у нас есть, а песта нет, так, пожалуй, от нас еще и песта потребуют, так уж лучше нам помолчать о нашей находке». Но отец не захотел ее слушать, взял ступу, снес ее королю и заявил, что он ее нашел на своем лугу, так не угодно ли будет тому принять ее в дар. Король взял ступу и спросил поселянина, не нашел ли он еще чего-нибудь. «Нет», — отвечал тот. Тогда король приказал ему доставить к ступе и пестик. Простак, поселянин, отвечал, что они пестика не находили, но это ни к чему не привело. Слова остались словами, а простака посадили в тюрьму и велели ему там сидеть до тех пор, пока он не принесет песта от ступы. Тюремщики, которые должны были ему ежедневно приносить хлеб и воду, обычную тюремную пищу, слышали не раз, как он восклицал: «Ах, зачем я своей дочери не послушал? Зачем я своей дочери не послушал?» Тогда пошли тюремщики к королю и доложили ему, что вот, мол, заключенный постоянно одно и то же восклицает, и не пить, и не есть не хочет. Король приказал им позвать к нему заключенного и спросил его, почему он так постоянно восклицает. «Ах, зачем я своей дочери не послушал? Что же такое тебе дочь твоя говорила?» Добавил король: «А то и говорила, чтобы я не носил ступы, а то и песта от меня потребуют. Ну, коли дочь у тебя такая умница, то пусть она сюда ко мне явится». Так и должна была умница явиться королю, и тот спросил ее, точно ли она так умна, и предложил ей разгадать загадку, которую он ей задаст. А коли разгадает, он на ней и женится. Та тотчас согласилась и сказала, что она готова отгадать загадку. Тогда и сказал ей король: «Приди ко мне, не одетая, не нагая, ни верхом, ни в повозке, ни по дороге, ни без дороги, и если ты это сможешь, то я готов на тебе жениться». Вот она и пошла, и скинула с себя всю одежду, следовательно, была не одета, взяла большую рыболовную сеть и обернулась ею, значит, была не нагая, и наняла за деньги осла, привязала сеть к его хвосту так, что он должен был тащить ее за собою, следовательно. Она не верхом ехала, не в повозке, осел должен был тащить ее по колее так, чтобы она только большим пальцем земли касалась, и выходило, что она двигалась не по дороге, не без дороги. И когда она так явилась перед королем, король сказал, что она его загадку угадала и все по его замыслу исполнила. Тогда он выпустил ее отца из темницы, взял ее себе в супруги и поручил ей всю королевскую казну. Так минуло несколько лет, и случилось однажды королю ехать на смотр своего войска. Как раз на пути его скопилось перед замком несколько мужицких повозок, на которых дрова были привезены на продажу. Некоторые из них были запряжены лошадьми,
а другие – валами. У одного мужика в повозку была впряжена 3 лошадей. Одна из них ожеребилась, а жеребенок от нее отбежал и прилег между 2 валами, запряженными в другую повозку. Когда мужики сошлись у повозок, они начали кричать, ругаться и шуметь, и мужик, которому принадлежали валы, хотел непременно удержать за собой жеребенка и утверждал, что он родился от его валов. Другой же, напротив, доказывал, что жеребенок родился от его лошади и потому принадлежит ему. Спор дошел до короля, и тот решил, что где же ребенок лежит, там он и остаться должен. И таким образом жеребенка получил мужик, владевший валами, которому вовсе не принадлежал. Настоящий владелец жеребенка пошел домой в слезах, сокрушаясь о своем жеребенке. А он слыхал, что госпожа королева по всем милостива, так как она тоже по происхождению была из простых поселян. Вот и пошел он к ней и просил помочь ему возвратить его собственность. «Помогу», — сказала она, — «если ты мне обещаешь не выдавать меня, тогда научу, пожалуй. Завтра, рано утром, когда король будет на смотру, стань среди улицы, по которой ему проезжать придется. Возьми большую рыболовную сеть и сделай вид, будто рыбу ловишь, и лови, и сеть вытряхивай, как будто она у тебя рыбой наполнена». Да при этом сказала ему, что он и ответить должен, если король его спрашивать станет. Так мужик и сделал, стал на другое утро ловить рыбу сетью на суше. Когда король мимоездом это увидел, он послал своего скорохода спросить, что этот дурак там делает. Тот и отвечал: «Разве не видишь? Рыбу ловлю». Скороход спросил его: «Как же ты ловить можешь, когда тут и воды нет?» Мужик ответил ему: «Коли от 2 валов может родиться жеребенок, так и на суше рыбу ловить можно». Скороход побежал к королю и передал ответ мужика, а тот призвал его к себе и сказал: «Ты это не сам придумал? Кто тебя научил этому? Сейчас же сознавайся». Мужик ни за что не хотел сознаваться и говорил: «Боже, сохрани, сам от себя я сказал». Тогда король приказал разложить его на вязке соломы и бить, и мучить до тех пор, пока тот не сознается, что научила его королева. Воротясь домой, король сказал своей жене: «Зачем ты со мной лукавишь? Не хочу я больше иметь тебя женою. Миновало твое время, уходи опять туда же, где ты была прежде, в твою мужицкую избу». Однако же он ей дозволил взять с собой из дворца то, что ей было всего дороже и всего милее, с тем и уйти. Она покорно отвечала: «Милый супруг, коли ты так приказываешь, то я исполню твою волю», и, обняв его, стала целовать и сказала, что она хочет с ним проститься как следует. Затем она приказала принести крепкого сонного питья, чтобы выпить с ним на прощанье. Король и выпил его залпом, а она только немного отпила. Вскоре после этого он впал в глубокий сон, и когда она это заметила, то позвала слугу, обернула короля чистую белую простынею и приказала вынести и положить его в повозку, в которой и отвезла его в свою хижину. Там уложила она его в постель, и он проспал целые сутки, и когда проснулся, стал оглядываться и сказал: «Ах, Боже мой, где же это я?» Стал звать своих слуг, но ни один из них не явился на зов. Наконец пришла к его постели жена и сказала: «Дорогой супруг, вы приказали мне, чтобы я взяла с собой из вашего дворца самое дорогое и милое для меня. Я и взяла оттуда вас». У короля слезы навернулись на глаза, и он сказал:
милая жена, ты должна быть навеки моею, а я твоим». И взял ее опять с собой в королевский замок и приказал вторично себя с нею обвенчать. И с тех пор зажили они припеваючи, да чай еще и понынче так же живут.